Здравствуйте, друзья мои, с вами Шамов Дмитрий. Сегодня мы поговорим немного о теме расизма в Японии. Думаю, что вы могли видеть в интернете различные объявления на дверях магазинов и ресторанов в Японии с надписью, что вход только для японцев. Логично предположить, что иностранцам тут не рады. Но давайте разберемся, так ли это на самом деле. Нельзя сказать, что в Японии совсем нет расизма. Он есть, как, наверное, и в любой другой стране. Но зачастую то, что принимают за проявление нелюбви к иностранцам, оказывается лишь недопониманием. На некоторых магазинах, ресторанах и других японских заведениях можно увидеть таблички с надписью «Japanese Only», что по идее иностранцам должно говорить о том, что их тут не ждут и войти могут только японцы. На самом деле, эта проблема остро обсуждалась в Японии, и оказалось, что почти все заведения, которые пишут Japanese Only, имеют в виду, что работники понимают только японский язык, а не запрещают иностранцам заходить. У многих японцев большие проблемы с английским и другими иностранными языками. Они переживают, что не смогут понять, что говорят посетители, и как с ними вообще общаться. Поэтому некоторые от безысходности просят посетителей говорить только на языке жителей страны восходящего солнца. Для этого они делают таблички, перевод для которых смотрят в интернете. Действительно, если посмотреть перевод на том же самом Google переводчике, то фраза «Нихонго даке», что значит «только японский язык», будет переведена на английский как Japanese Only, что японцы без задней мысли и вешали на свои заведения. Иностранцы же воспринимают это на свой счет, считая, что это расизм по отношению к ним. Вот такое вот недопонимание из-за незнания языка. Но справедливости ради стоит все-таки сказать, что в Японии действительно есть несколько мест, куда пускают только японцев. И в том, что это не ошибка, говорит дополнительное пояснение надписями на японском языке. Так, в Токио, в районе Асакуса, есть ресторан, в который не пускают иностранцев. По словам посетителей ресторана, если в заведение зайдет иностранец, то к нему подойдет работник, извинится и объяснит, что тут только для японцев. На входе есть соответствующая надпись с пояснениями и надеждой на понимание. Дело в том, что Асакуса – одно из самых популярных туристических мест. Приезжает много людей из разных стран, и из-за того, что некоторые иностранцы не соблюдают манер и приличий, владелец ресторана осознанно принял решение впускать только японцев. Благо, проблем с посетителями в таком популярном месте нет. Кстати, видео с Асакусы вы можете посмотреть у меня на канале по аннотации на экране или по ссылке в описании. Еще в префектуре Хоккайдо есть горячий источник Отару Онсен, в который с недавнего времени тоже вход только для японцев. По информации от работников, в отеле на горячем источнике остановился русский моряк, который при посещении общественного онсена не соблюдал элементарных правил и даже не помыл тело и не снял полотенце с пояса перед тем, как опуститься в горячую воду, что, конечно же, возмутило японцев, которые позже пожаловались администрации отеля. После этого случая на горячих источниках Отару появилась надпись, что вход только японцам. Помимо этого, есть и другие места в различных префектурах Японии, но их очень мало. Большинство таких заведений ввели свои радикальные правила из-за несоблюдения манер иностранцами, зачастую китайцами. Есть даже места, куда не пускают только китайцев, а вот европейцы могут спокойно зайти. Даже если японцы в чем-то недолюбливают иностранцев, то обычно этого не показывают в силу своего менталитета или воспитания. А так, кто знает, с чем пришлось столкнуться владельцу ресторана или другого заведения, что он ограничил доступ всем, кроме японцев. Возможно, у него были на это причины. Поэтому, друзья, если в Японии увидите табличку Japanese Only, то не пугайтесь, что вам здесь не рады. Просто зайдите и спросите. Желательно перед поездкой в страну восходящего солнца подучить немного японский для туристов или хотя бы самые основные фразы. Ведь если к японцу обратиться по-английски, то у некоторых вообще начинается паника, словно от их ответа зависит судьба этого мира. Мы выросли в разных странах, на нас оказали влияние совершенно разные вещи и, следовательно, менталитет, а также система ценностей у народов отличается. Нужно просто стараться идти друг другу навстречу и пытаться понять, что не все живут так, как мы,
и тогда все будет хорошо. А о случаях расизма, с которыми я столкнулся лично, я расскажу вам в последующих своих видео в спокойной атмосфере за кружечкой чая. Не забывайте подписываться на канал, если еще этого не сделали, оставляйте комментарии и, конечно же, ставьте лайки. До встречи в следующих видео, друзья. До свидания.